У є військово-пліковий документ, все можна, а у вас що? його немає. Де ваш військово-пліковий документ? Все можна, де ваш військово-пліковий документ? Рішіть проблему куди? Кому я маю? Здрастуйте, зараз військове... Скільки днів? Слухайте, а що? А ви... А чого? ви ж не знаєте закони. Скільки днів військове положення доведеться? А, Видите, вы, же, вы же мне это рассказываете. Рост, вы же мне это рассказываете. Вы не же я. мне это рассказываете. Я вам просто говорю, просто не надо мне говорить. Вы начинаете снимать на камеру, а покажите, а то не так, Я что -то я, конечно, я опасаюсь, Вот что-то нереально, вы что нереальные не вещи сейчас делаете, понимаете? Вы, вы не сделали? Я не готов вы его знали. решать. Почему? Потому что я туда себя не вносил. Вам какую-то базу дали и все виноваты стали. Вам создали какую то базу и все виноваты встали перед вами. А я вам говорю, как есть. А я говорю, вам подарили эту какую-то базу, да. И все виноваты стали. Все стали ухилянтами, и все стали какие-то кто-то. Ну, Почему? Ну все у всех есть військово документ. Все положено. А вас его нет. Где ваш документ? А зачем у мне? Ну а я к войне и к военным людям отношения не имею. Хоть в Украине, хоть в Англии, хоть в Бразилии. Понимаете? С смысле, я и тут, я ну, а должен быть. Идите за границу, если вы не имеете Серьезно, отношения. может вы поедете за границу? Я тут я родился, хочу. по праву рождения здесь нахожусь. Все, мы начинаем вот а, а мы не ругаемся, мы не по факту я... разговариваем я? о том, что. Э, да. Я, скандалист. я, я скандалист. тоже, но я же вас не задержу, я вас да, не трогал, трогал по жизни. Так вы меня ограничили в движении. Я просто сказала, что. Ну просто хорошо. Час времени стоит столько-то денег. Вы готовы понести ответственность? Подожди. То не, ну вы сейчас забираете это мое это время это? рабочее. Вы, Давайте а, я приду вас, в райотдел, а приду в райотдел и заберу ваше рабочее время. Когда вам начальник будет работу делать, а я буду забирать у вас я время. Тоже мне не с вами а забирать, что вы стоите понимаете? тогда со мной общаетесь? Потому что вы в активную урошку сейчас приезжаете ЦК. В активную урошку чего? По 210. Вы не изъявились, в вы... ЦК. вы шо, да вы что, серьезно? Ну, это а ваши слова получаю. просто, это ваши а слова. Я в базе, вы есть. Вы... И что? Я, я не знаю, у был... вас программист был пьяный и накладывал не то, что надо. У вас все плохие, одни вы хорошие. Хорошо. Нет, нет, буду я нет. Плоха, я говорю, вы я правила, за это заплатите. Вы конкретно а, за это как? заплатите. У меня в базе вы находитесь. А Зарплаты ты... не хватит. С 16-го, да. 11-го. Ну, а что я сделаю хорошо? В смысле, что вы сделаете? Она была из ты ТЦК. Ну, так если как, как, мне надо... есть нет? Да есть. А где вы? Ну, не буду ничего, ну, Серега. А? Какой по-моему, документ? Бронирование. Нет, бронирования нет. А надо бронирование? А? Надо? Ну, да. Не, Серега. Что, что? Броневания надо? Ну, есть Всем есть? надо бронирование. В смысле, всем? Ну, Какому кому надо, то надо, а кому уже не надо. Может? может не надо. Может не надо, вот я что-то А вам не требовалось? Да зачем? То у вас вон в броне бронированный. Мне не надо, я не военный человек, зачем мне бронировать? Ну и брошу, не Да вы уже сказали. Я уже год под Брозовский. Вот, да, уже. А Брозовский, вы понимаете, как это Брозовский? Ну да. Решение есть сюда у вас? А? Решение суда есть у вас? Нет. Есть адми... Хорошо, административный розыск есть? Я даже не знаю в ну, вашей вашу вот... имя пока что. -то. Ну, вон девушка. Есть в национальной полиции административный розыск? Ну, дивиться, а... Нет, есть или нет, просто не надо куда смотреть. Видите, я вам так скажу. Э, Факту вы сейчас находитесь в Рошуке. Административный тут, это же какос... розыск? Здесь какой-то остановил. Нет, что тут? Я, а думаю, какой? я, я вам какой? не вижу... Відповів... Какой? Я вам не вижу, повидуюсь на судебном... Відпов... Ну, вы юрисдикцию понимаете? По юрисдикцию понимаете? Видите, я дивлюсь, что вы в по базе. <laughs> так вам напишут, что я там, ну, не дай бог, педофил. Вы будете мне это сообщать? Вам? Да. Ну, вы сами будете, разуметь. Нет, ну так если вам напишут. А я ж не разбирался на, якому, на каком основании. Ну вы же предъявляете? Ну, да. ну вот. А вы же не разбирались? Нет. Ну все, а как вы предъявляете? Сейчас буду разбираться. Ну разбираетесь? Ну все, зараз садим вас на порт и поедем разбираться На какой порт? Автомобиля. Борт? Борт. Ну затримуйте тогда. Да. Сейчас будем. А вы ну, давай. так не почута? Не, не, ничего. Ой, ужас, да. Окружили. Надо звонить.